наши представники за массовой информации чекают на, от вас на комментарии. Будь ласка, вам слово. Два разных тайма в исполнении нашей команды. Первый тайм по преимуществу, вся опасность. У <coughs> нашей город была бы со стандартом, во втором тайме с первым пасом не залатилось, очень много браков пошло, и инициатива перешла в команде соперника. Вот, ну, счет 1-1, первый тайм за нами, второй за У игроком остался, так что результат получается закономерно. Интернет-портал Юрий журналист Виталий Квитков, пожалуйста, вам снова. Вот когда а, да. забиваете гол на 90-й минуте, ну казалось бы, а потом раз и ничья, какие чувства вообще, ну, первые чувства в такой момент? Положительных чувств, ну не может быть. Ну, молодость, э -э, эмоции много потратили, когда бежали, поздравляли mm -hmm. Юсуфа, но с каждой игрой все равно команда прибавляет, играет в футбол. И, конечно, результат уже хотелось бы и победа, чтобы была и она была рядом, но еще раз говорю, что такие игры тоже закаляют, и тут еще раз выше результат. А чувство немножко не те, которые хотелось бы иметь после того, когда команда повела на 90 минут. Э, Областное телебачение, спортивная программа, да. линия поля. Скажите, Вы, у вас еще нет. два таких дядьки наставника, да? Юсуф и Алиев. Вы на сетке задоволены игрой? Ну, если я поменял Алиева, вот, то я не удовлетворен его игрой, на поле надо выполнять требования в первую очередь, которые мы обговариваем в раздевалке и на футбольном поле надо еще двигаться. Вот. И независимо, что э, Алиев ну, когда-то играл на каком-то уровне, сейчас он игрок «Динамо-2» и он должен выполнять точно так же. Те требования, как и футболисты или 95-го, или 94-го года. Еще бы там есть. До свидания. Удачи вам, Александр Николаевич.